Снова новый начинается день. Снова Чугунная топка французская, облицованная кирпичом, но, к сожалению, здесь нету первой задвижки никакой шибера. Плюс утро прожектором бьет из окна и молчит телефон. труба плотно забетонирована, просто жестко забетонирована. Она нагревалась и, в принципе, двигала кладку. Отключен. Трубу завесили на уголках и на вот этих бревнышках. Интересно, что при заливке бетонного перекрытия сверлились в дымоход и связали потолочное перекрытие с дымоходом. Снова солнца на небе нет. Снова бой, каждый сам за себя. И мне кажется, солнце не будет. Открываем дверь. И внутри что? Внутри огромная трещина на задней стенке. Вверху где-то сантиметр, и она ровно донизу треснула. Через эту трещину проходит дым, попадает в конвекцию, попадает в помещение. Больше, чем сон. На экране